Вони зникли в Вінниці чи вони покинули попередньо чи, ну, так, в Вінниць, місце, місце, місце. міста, пікли колись з місця пригоди, всі іншими каналами покинули місце пришествия. Нам все встановлено, таким образом вони всі покинули. Значить, проводимо заходи по їх затриманню. У кого є бажання з них звернутися в міліцію, будь ласка, uh -huh. слід управління ОМВС області. чекая на показания ваши стосовно участия в данном конфликте. Но они втекали в місто В место. Александр Иванович, скажите, пожалуйста, там с одной стороны присутні вермены, и с другой стороны вермены. Я не знаю, чтобы с другой стороны были вермены. Ну, я особо не знаю. Я же рассказываю, я не знаю последствий, чтобы с другого боку были вермены. И вообще, мне кажется, здесь и не нужно говорить и вермены, и грузины, и азербайджанцы. Достаточно слов этничное национальное. Не надо оголошивать про это. Это, по-моему, некорректно по отношению к всем такой национальности. Ну это факт, если украинцы. Ну это не факт, это повага особиста журналиста до этикету написания вот этого, данного, данной статьи и подачи. Потому что в э, мониторе информацию в новин э, там он пестрил все, и каждый писал что угодно и как угодно на свой погляд. Мне кажется, в подаче ему будет видповедный закон, который где-то Устаткуют эти моменты в спилкувании аккредитированных корреспондентов системы МВС для того, чтобы подача информации была не выкрывана, а правдоподобная и не с позиции того, как хочу, так и пишу. У нас межрегиональный локальный этничный конфликт. Чуть ли не стал. Так написала одна выдание Здесь ничего этничного нет, абсолютно. Обычные разборки. Разборок здесь абсолютно никаких нет. Просто парни спортивные. Нет, да, что надо отдавать. Спонтанно выникный конфликт в результате непонятно, который есть. Сейчас мы изнесем все эти моменты. стрелял с боевого ему Значит, тот, кто причинил телесное повреждение с боевой сброи, будет притянут до ответственности за статьей 115 частина 2, убийство двух и лиц, предусматрена відповідальність пожизненная в том числе пожизненное заключение свободы. свободи он будет также за використання зброї і ношення зброї статья 263 нас рухався ланус рухався з напрямку в напрямку Вінниці з напрямку бару на напрямку Бару. Предприемец один Шаргорода с другим предприятием договорились домовой встретиться в Венеции с другим предприемцем, договори, в Винниции, с предприемцем по своим питаниям господарской э, деятельности. А лишь э, там с часом зустріч перенеслась там на минут полчаса. Они mm -hmm. запланились недалеко там кафе, ну на остановочка типа кафе, попить кофе. В этот час находился один из участников конфликта, в результате чего там находился там и попросил их подвести, поскольку он имеет тоже такой один из них этничный признак, попросил, познакомились, обменялись телефонами, он попросил их подвести в город. Видно, чувствуя что-то, ну, следствие разберется. Люди эти решили подвести доброе дело сделать, и тут на перекрестке такая, такой а разворот. Так а когда вы ехали до Винницы на каком-то транспорте, по этим пересевам, <косвязано> как, как человек? Дело все в том, что этот человек, о котором мы говорим, он и мешканец места Винницы. И он еще дня постоянно проводит свеча там, в данном месте, поскольку ну, поддерживал отношения с хозяином данного заклада. Там по видам, чином практически пропадал все это время, а, и ты, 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 это, вот эти три-четыре дня он тоже там практически был целыми днями. Там у него будется и там у него майя ведутся созвучие именно с этими людьми, чтобы уладить свой, свой свой спор долговые, долговые обязательства незначительные по сути, которые ты, там ты, были. Но по всей видимости ушел, эти заметили, думали подключил каких-то других людей, но. Накладка произошла с одного боку и с другого, но по сути тут ничего, все банально просто. А, скито, свій... Не надо искать черную кошку в черной комнате, где ее ну, вообще нет. Вин имеете в виду предприятия в Шарове, в Шаровском районе? Кто? Ну, если цей... человек, что на лавке. То Шаров? Да, Шаров. Да, он фермер-предприниматель, он посел там зерно, ну, у него есть. Ага. Он, все знают, он давно, уже 30 лет там живет. Он и нижний призрак имеет внешний, но прекрасно скульптурится на украинском язык, лучше, чем я, наверное. Спасибо. Сколько, пожалуйста, все повреждения на автомобиле Аннас, там задний крыло, пассажирский трактор, вы думаете, это причина? Нога не бесболезненным, и склобы разбиты и острые, от что? завидеть? Я могу вам только сказать то, что я своими собственными глазами видел и подкреплю эти, хотя экспертиза трассологическа установит причины пошкоджения именно кузова. Ногами это, битами, поскольку лакокрасочные поверхности э, есть там э, соскобы, микро э, исследования, которые дадут то, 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 четкое установление пошкоджения. Або коленом, або телом, потому что вот, понятно, автомобиль, какое... Нет, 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 абсолютно, абсолютно нет, никто не таранил. Просто на светофоре красный этот чуть-чуть блокировали, чтобы он на красный свет не поехал. В результате чего произошло. А мы насчитали повреждения заднего стекла, в том числе и повреждение боковых двух стекол автомашины. В них видно пробоины, 4 пробоины сзади и одно или два со стороны. Водительские, водительские передние двери и задние двери. Они как бы раскрашились эти стекла. Внутри автомашины найдены были и гильзы, и найдены резиновые эти пульки э, с патрона травматичной идеи. Банально все. Вы уважаете, что Я уважаю, что нами э, вер, э, следствием и э, Кримінальна міліція вживаються всі заходи для того, щоб об'єктивно всесторонньо сторонні подати процесу даного розкриття злочину, вважаючи встанам Важати... Важати... всіх учасників даних події, але я вважаю, що він зараз розкритий в юридичному сенсі, то мабуть, ні. Вважати в оперативному плані, що на розкриті учасники встановлені і потребує затримання оголошення про підозру і проведення процедур слідчих прокурорських процесуальних подальших процедур, то напевне да.